Дорогие друзья, всем доброе утро. Я сейчас на утренней тренировке. Сегодня по плану 1 час 20 минут длительного бега в рабочем темпе. Ну, как слышно, я уже дышу. Вот. Держу вас в курсе, на связи. Работаем дальше и готовимся к летнему беговому сезону. Все, ребят, всем здоровья и хорошего настроения на целый день.